Истории всех маньяков в сериале основаны на реальных событиях. При создании сценариев использовались архивные материалы, раскрывающие случаи, о которых раньше мало кто знал, поскольку многие из них произошли еще в советское время. В первом сезоне рассказаны истории таких преступников, как Анатолий Сливко, который мучил детей в лагере «Романтик», каннибал Алексей Суклетин, врач-насильник Василий Кулик, таксист-убийца Геннадий Михасевич и так называемый Липецкий Чикатило. Некоторых злодеев было сложно кастинговать, потому что сцены с их участием оказались слишком жестокими. Съемки первого сезона проходили в Нижнем Новгороде и длились около 6 месяцев, после чего еще 8 месяцев ушло на озвучку и монтаж. Антагонист с прозвищем «Ты меня не поймаешь» был представлен уже в первой серии. По данным компании TNS, средняя аудитория каждой серии первого сезона составила 5,5 миллионов зрителей. Во втором сезоне Меглин оказывается жив, его спасает необычное расположение сердца, которое находится немного правее, чем у большинства людей. После событий первого сезона он попадает в психиатрическую клинику, но Есенин находит его и выводит оттуда. Без своего наставника она не справляется, а единственный, кто может помочь ей в поимке убийц, это Родион. Третий сезон «Метода» обещает множество неожиданных поворотов. Константин Хабенский вновь вернулся к роли следователя Меглина, а Юрий Быков снова занял режиссерское кресло. В новом сезоне маньяки сформируют специальный отряд, который охотится на себе подобных. По словам режиссера, вселенная грустных клоунов расширится на несколько городов, и события будут происходить в Москве, Петербурге, Выборге и Ярославле. Паулина Андреева не вернется к своей роли. Ее заменит Анна Савранская. Создатели пока держат в секрете точное количество серий. В новом сезоне Меглин будет руководить командой людей с тягой к убийству, у каждого из которых есть уникальный навык уничтожения преступников. Юрий Быков сравнил концепцию третьего сезона с фильмом «Отряд самоубийц». Действие начнется спустя 5 лет после событий второго сезона. Вместо Стекловой появится целая группа маньяков, проживающих в заброшенном особняке и работающих под руководством Меглина. Когда к команде присоединится Лера Анна Савранская, маньяки сразу принимают ее за свою, но она оказывается не такой простой, как кажется. Третий сезон снимается студией «Плюс», а не продюсерской компанией Александра Цекало «Среда», которая занималась первыми 2 сезонами.